Добрый вечер, уважаемые радиослушатели. В эфире, как и всегда в это время, ваша любимая передача «Классика у микрофона». И я ее бессменная ведущая Скрипа Паганиновна Рубец. Как и всегда, в нашей передаче речь пойдет о классике, но сегодня к нам в студию пожаловали необыкновенные гости. Вы знаете, не было ни одного концертного зала, ни одной летней эстрады, да что там, ни одного цирка хулиганов, который бы не рукоплескал этим прославленным артистам. Но вы знаете, эти артисты настолько скромны, что пришли в студию в пакете. Давайте же скорее с ними познакомимся. Ну и, конечно же, Стас, Валера и Сергей. И, как я уже сказала, это прославленные артисты, которые объехали весь мир. И хотелось бы начать с европейской классики, которая наверняка хорошо знакома нашему слушателю. Это, конечно же, вальс на голубом глазу, Дунай, разумеется, Дунай. Композитора, который так любил Дунай, что взял даже фамилию в честь этой удивительной реки. Вы знаете, о ком пошла речь? Конечно. Штраусе. Потому что именно его вальс мы сейчас и прослушаем. Пожалуйста. Та-та-да-та-там. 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 Та-та-да-да-там. Та-та-да-да. Та-та. Та-та-та-та-та-та. Поистине величайшие мастера. Но, как я упомянула, это еще и виртуозы. Вы знаете, следующая композиция прозвучит для любителей холодного оружия, а также танца. Наверняка уже догадались, что прозвучит танец саблями Арама Хачатуряна. Позвольте музыке ворваться в ваши сердца. Пожалуйста. Не позволяет прослушать полностью это величайшее произведение, и мы были вынуждены его сократить. Только что в студию к нам пожаловала еще не менее яркая исполнительница. Это Гитлерина Адольфовна Самозванцева. И она сегодня запускает новую эру нашей передачи. Вы знаете, эта рубрика называется «Дуэт со звездой». И к нам в студию дозвонилась оперная певица Екатерина Курбанова. Екатерина, вы на связи? Екатерина? Готовы ли вы исполнить любимую арию вашей бабушки в дуэте с величайшей певицей? Готова ли певица? Готова. Итак,
Ария Кармен из оперы «Кармен», из одноименной оперы «Кармен». Жоржа Бизе. Ария Кармен. Вы прочувствовали эти грудные ноты в исполнении нашей дорогой артистки Екатерины Курбановой! А с вами была передача «Классика» у микрофона. Берегите себя и хулиганов. До новых встреч. С вами была Скрипа Паганиновна Рубец.